Ну и вот, собственно, показываю 0. Видим, вообще. Девственник, короче, девственник. Да, ребят, что хочу сказать, кстати, это мотоцикл прямо из коробки, да, вот считай, из коробки. Никакие регулировки я не делал, именно клапана, карбюратор. Блин, работает четенько, вообще никаких провалов, смотрите. Ни выстрелов, ни прострелов, вообще ничего нет. Работает хорошо.